Привет! Правило 20/80 в этом видео важнейшее правило психологии и вообще Вселенной. В литературе также называется по имени его изобретателя закон Паретта. Итак, правило гласит, что 20% усилий приносят 80% результатов. Ну и наоборот, 80% усилий приносят только 20% результата. Вот так это выглядит наглядно. Возьмите ручки, карандаши и себе нарисуйте. Как это применять в жизни? Очень просто. 80